И, это это сверху. сверху а, был э, а, или желтоватый, или бежеватый то бежеватый какой-то. Именно. И сами пешком пошли пешком на пушку да. я, да? Вы же когда-нибудь ходили туда? Нет, это первый раз, но... С фонариком она да. точно много солнечный ходить. <свят> а, и фотоаппарат был. Сумку на следующий утро, когда вы на машине мы нашли, она просто машина была, просто да. Если где-то вот здесь подняли вот по дороге И тропинка, она как-то вот так немножко завела. Ну, Когда-нибудь лесом уже сюда бродить. Не, но она, походу, где-то вот Продолжайте обследование горно-лесной местности на плато в районе Мыса Я При обнаружении каких ориентиров доложить прием? Главный специалист отдела реагирования на чрезвычайные ситуации майор службы гражданской защиты Назарук Петр Александрович. Значит, в данный момент продолжаются поиски пропавшей девушки, жительницы Российской Федерации которые проводится в горно-лесной местности силами сотрудников Государственной службы по чрезвычайным ситуациям, а также сотрудники лесхоза. Сотрудниками милиции осуществляются поиски и оповещения населения среди баз отдыха, а также групп отдыхающих туристов. Работа, которая проводится, координируется штабом по поиску и спасению пострадавшей, который возглавляет начальник управления государственной службы по чрезвычайной ситуации в городе Севастополе, генерал-майор милиции Сухорученко Геннадий Николаевич. Сегодня была обследована, до обследована оставшаяся часть горно-лесной местности, которая находится в районе мыса Ая, так называемая местность «Затерянный мир». Сверху проводятся спасательные, поисково-спасательные работы силами МЧС, снизу проводятся со стороны моря Поисково-спасательной работы с сотрудником или Значит, 4 единицы техники.